Репрессованы крымские татарки в 1944 году Михаил ибрагимов Фука. Как я вам и обещала утром, что у меня для вас есть огромный-огромный сюрприз. Вся Украина и по замежам Украины поддерживали это Константина вместе с его другом Амурчиком. Амурчика. Вот он, Славец, вот он. Так, у меня немножко... Может шататься туда-сюда. Добрый день. Добрый как день. ваше имя? День. Очень приятно. Меня зовут Анжела. Я есть активист, волонтер. И вообще человек. Вся Украина и весь мир, увидя видео, очень переживали за Амура. И теперь мы видим Амурчика своими глазами. Рустемовна поехала за много-много километров чтобы взять интервью у Константина да, и, и у Амурчика. Мы привезли им гостинцы. Давайте я за вами. Пойдите, так, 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 иду за вами. Да, пойдем, зайчик, пойдем, классы. Так, ребят, я сегодня приехала в гости героя Украины к заслуженному. Ой, ой, ой. Так, сейчас может немножко прерываться, потому что мне могут на телефон звонить. И мы идем. Пойдем, зайчик, да, сейчас я тебе отдам твою твои гостиницы. Проходите, я за вами. Здравствуйте вашему дому. Добрый, добрый день. Рады за да, гостям. Рады. И Спасибо Амурчика. большое. А Амур любит гостей. Сейчас целоваться начнем. Да. Со всеми. Все, я, я. Все, успокойся. Так, ребят, я в гостях у Амурчика вот. и у Константина. Разбываться, да? да. Не надо. Не надо? Не Тут все. Амурчик. Так, мы привезли Амурчику подарок. Сейчас я покажу, какой. Поцеловать надо, да? Сейчас. Вот такого вот кота. Вот такого вот красивого кота. Амурчик. Отпусти, пусть он Да, пусть он подъедет. Хорошо. Главное, вот так. Так, Амурчику игрушка понравилась. Здравствуйте. Здравствуйте. Очень приятно. Так, ребят, я же говорю, что связь немножечко может прерываться страшного. Константин, хочу вам сказать огромное, выразить огромную благодарность от себя, от своей дочечки, от своей кайцки. Благодаря вам мы живы. Огромная вам благодарность за защиту нашей Родины Украины. Огромная вам благодарность за то, что вы показываете. Очень бы многие подписчики мои писали и звонили, почему у вас зубаны вся сбор денег, потому что люди хотят массово вам помогать, а вы пропали. Я видос выложила у себя на странице, люди требуют продолжения, поэтому мне пришлось сегодня рано утром встать. И приехать к вам в гости. Вы вообще молодец, я так удивляюсь. А с э, сами вы, переговорим, да? Вы, да. Вы, и вы, я вы, вам вы, еще так. хочу показать одного человека, который не прошел, э, не прошел мимо. Это очень известный человек и очень классный адвокат. Друзья, Дякую всім за підтримку. Сьогодні от з Кості буде дуже цікавий такий невеличкий репортаж. Послухайте, Анжелу, нам питання, поспілкується. Стосовно справи ми не будемо нічого казати, а про інше можемо поговорити. Ну, ви хоча б представтесь. Адвокат Антон Болтик для тих, хто не знає. Дякую. Присаджуйтесь. Я ж хочу з вами поговорити. А я не привиклася на камеру, розмовляти. Ну, вибачайте. Не здійсняюся. Так. Ребят, я можу, могу... Так. Ребят, я можу, могу... Константин, расскажите, пожалуйста, сколько вам лет? Мне 30 лет, вот будет 15 числа 31. 15 декабря 31, да? А расскажите, пожалуйста... Так, ребят, я могу нечаянно... От... О, ну не я, а эфир. То есть вы были шабутной в детстве? Шабутной, ну, моя такая вот да, я очень добрый человек. Лазили, добрый... наверное, по деревьям. Всех, да, да. Тягали кошек за хвост. Бегал. Классное детство у меня было. Ну, расскажите немножечко. Ну, в детство у меня... Ага. Мобильных телефонов не было. Я вот так вот буду да. связь ловить были хорошо рогатки, с вами. У нас были рогатки. Ага. Мы играли мы ну, в разбойников. В ну, разведчиков. И... Играли и... в десантников. <laughs> вот так вот мы росли. Казака разбойника? Конечно. У меня папа десантник. И я хотел быть десантником всегда. Я играл в дизайне. Охранники за нами, за нами гонялись, мы их дразнили. Я думаю, что лучше нынешних детей тоже такое детство было, как у нас. Чтобы они в гаджи, в гаджи тогда массово не сидели. Чтобы больше общались, чтобы искренность была, духовность, душевность. Да. Угу. Так, я значит? просто интернет. Так, расскажите, пожалуйста, как вы учились в школе? На оценки или да было. Физкультуру я любил и черчение. И прогуливать школу иногда. А скажите, пожалуйста, у многих бывает первая любовь в садике. Была ли девочка в садике, которая вам нравилась? Я не помню, в садике не помню. А в школе? В школе было, конечно, не одна. Любил, любчил. Султан. Нет, казак. Ага. Так, идем дальше. Вы закончили школу. Вы дальше пошли куда-то учиться? Сразу в кооперативный техникум поступил. А на кого? Вообще пытался поступить в музыкальное училище на театральный факультет. Поступал, прошел экзамены хорошие, 10-12-12, три там было. У Кормову не написал, ее перенесли. И мы уже Угу. Потом поступил в оперативный техникум, и после техникума сразу в армию пошел. Это сколько вам пошел было служить? лет, когда вы пошли в армию? 19. Угу. А в армии сколько вы были? В армии с 2014 -го года. Угу. Вы пошли служить или вы пошли воевать? Служить сразу, потом началось САТО. Угу. Потом учился на офицера, полгодик, потом прервал контракт. Угу. Да. Не понравилось мне. Да, Любовь, это самый тот парень, и Амурчик, тут где-то бегает. И потом я дальше служил, полномасштабное. Масштабное. С 17-го года у меня был перерыв службы, угу. контракт закончился, был перерыв. И полномасштабная началась, и мы с моим отцом, которому 60 лет, пошли вместе вдвоем на войну. То есть вашему папе было 60 лет, когда он пошел на войну, правильно? Нет, тогда было 57. 57. А сейчас ваш папа воюет? Нет, он дома. 60 лет ему. 60. Проблема. На работу нас не хотят брать после войны. Почему? Меня, потому что у меня инвалидность. Говорят, приступы может быть, они отвечают за это. А я специально вторую группу просил, чтобы молодой еще, может быть, буду работать. Найду работу. Не могу найти. Люди боятся. Вот так вот. А папу наберут тоже, он по здоровью списался. Из-за возраста, из-за здоровья, из-за того, что военные. Военных боятся все почему-то. Думают, что мы ненормальные вернулись. Психика у нас немножко, конечно, нарушена, но мы здраво все понимаем, а люди просто этого не понимают, что нам нужна поддержка, а не, а не отворачиваться от нас. Скажите, пожалуйста, самая ваша любимая Увага! Когда... Витбей тревоги! Увага! Витбей поветренной тревоги! Я сразу, кстати, подумала про больше. После Жульена, когда сказала Жульен. Но что пусть будет второе блюдо, а больше первое. Как раз адвокат сейчас находится с нами здесь. Я приехала взять интервью у Константина и у Амурчика по просьбе моих подписчиков. Так, расскажите, пожалуйста, в чем вы нуждаетесь? Потому что люди, смотрите, оголосили сбир, mm -hmm. люди начали помогать, люди хотят. А вы взяли и закрыли сбор? Нет, НБУ не, раз, не допускает Там. помощи. НБУ. Да, доходов. Mm -hmm. Как вы смотрите на то, чтобы э, мы создали еще другие, ну карты, да, вот вы э, на вашу, э, ну на одну мы карту собрали, на другие карты, чтобы, потому что люди массово хотят помочь, не только в Украине, но и по замыжам Украины. Ну я не знаю, просто если нам хватает этих денег, то не надо больше. А будет ли хватать или не будет? Если не будет хватать, то, конечно, это было бы хорошо. А вообще я хочу просто попросить людей, чтобы они не забывали слово «человек», как нас учили в детстве. Искренность, справедливость, правда, совесть. Вот это вот, что помнили люди и помогали друг другу, поддерживали друг друга. Тем более в такое тяжелое время, когда хлопцы гибнут, требует поддержка а вот тут мы не должны топить друг друга, а должны наоборот давать руку помощи. Вот так вот я хочу. Но я этого не наблюдал, а сейчас наблюдаю. очень благодарен, кстати. И я удивлен. Я не ожидал что много людей есть хороших людей. Очень много. Если вы видели, а, я, я выложила с вами видео у себя на канале, почти 300 тысяч просмотров, почти 2000 комментариев, я вам потом ссылку на свой канал оставлю. Люди вам такие слова писали. Я был замкнулся в себе, и я уже не верил, что такое может быть, и я просто в шоке, даже до сих пор я в шоке. Я вообще Вы... веселый, сейчас бы улыбался, благодарил бы всех, я в шоке просто. Ну, Класс, спасибо большое. Вот это, блин, радости у меня полные карманы. Расскажите про своих родителей. Родители у меня веселые, хорошие люди. Как сказать? Папа у меня прошел школу разведчика еще в свои молодые годы Афганистан за спиной у него бахнут, теперь уже за спиной война. Папа у меня красавчик, он у меня боевой разведчик. В прошлом. Да. Война поменяла немножко, постарел папа. Еще раз про мамочку, пожалуйста. Мамочка у меня очень шустрая. Кстати, могли что-то поставить при обыске, да? Я так думаю. А у вас обыск был? Да. Да Бог с ним. Да, не обращайте да. внимания. За мамочку. Мамочка вам принимает. у, у вас... меня супербупер очень веселая. Стихи пишет. Она творческая в душе, творческая личность. И она очень трудолюбивая. Может, она не любит, но она не может остановиться. Идет с кухни в комнату и найдет по дороге, уже в другой комнате себе какое-то новое задание. Ну, не может дойти до дивана, прилечь отдыхают мало очень мало пишет стихи mm -hmm. поет хорошо творческая личность у нас семья вся творческая скажите пожалуйста у вас может вы тогда создадите свой тикток допустим mm -hmm. и вы будете развиваться и мамочка ваша и люди смотрят людям это нравится я вам хочу сказать тем более такие как вы ветераны и наши захисники я не люблю внимание Просродили раньше, любил, сейчас не люблю. Чтобы меня не трогали, не видели. замкнулся, короче. После войны. А расскажите, пожалуйста, про своего амурчика. Амурчик самый лучший. Амурчик у меня нежный, я его не учил плохим командам. Он вообще боевой пес считается. Но у меня он как котенок. Он прыгает, с виду страшный. Люди боятся его с виду. Бойцовский. И большой. А он прыгает и давай целовать. Он у меня добряшка. И очень умный. Ну, характер у него упертый. Чтобы дать лапу, его надо просить. Амурчик, дай, пожалуйста, лапу. Ну, амурчик. И он тогда дает лапу. Ага. Подумавший. Указ... А сколько ему? Указы не любит он. Годы месяц. Ой, 8 месяцев. Год и 8 месяцев. Вы его щенком взяли, да, получилось? Да, два месяца ему было. У меня была машина, Volkswagen. Jetta. И такая история. Вышел я в магазин на минуту угу. купить. Через минутку возвращаюсь. Это вот такой маленький две ладошки амурчик. Любопытный. Ну, вот любопытство у него страшное. И сейчас, и тогда маленький. Всю машину обкакал и лапками нюхал, лазил по машине, нюхал машину. Изучал то я потом химчистка дорогая, а мужик зато все обнюхает. Ну это к деньгам. А где он спрятался? Да, денег потом. Амурчик? Да, химчистка ушла. Амур, сынулька. Амурик, вкусняшку будешь? Амурчик. Амурчик вышел. А, вы вышел на прогулку. Вы увели, увели нашего Амурчика. Любит гулять на балкон, выглядывает всегда, вот так вот станет, с балкона смотрит. Люди его все любят, знают, что он новый. Mm -hmm. Все, кто знает. А почему решили назвать именно Амур? Амур это в переводе любовь. Я сутки думал, как его назвать. У меня сразу были там фугас, прилет, такие дурные названия военные. И потом я думаю, хватит уже этого, надо о любви думать. Амур будет дарить любовь. Амур это тот, кто дарит любовь, И назвал его Амур. Притом не знаю, как он вырастет башкетник. <laughs> да. Он как что-то натворит или украдет со стола, там, например, бутербродик. Потом ляжет, ушки вот так вот положит назад и смотрит с подолба. Заметили или не заметили? Я это заме... замечаю и улыбаюсь в душе. Делаю вид, что не заметил. <laughs> Пусть думает, ворует. <бородит. смех> Хитрый. Же. Я вкусняшка поняла. у нас такая есть. Пароль у нас вкусняшка. Если он не хочет что-то делать, говоришь, вкусняшку получишь. Он тогда все исполняет, что говоришь, и я беру вкусняшку. Прям как девочки. Мясо, мясо, либо корм вкусный какой-то. Люди вам передают дуже мецного казацкого амурчику молодец захищав хозяина. Вам пишут слова поддержки. В прямом эфире? Да. Я думал, мы не в прямом эфире. Мы не в прямом эфире. Думал, там потом какие-то фильтры будут у нас. Не-не-не, мы в прямом эфире, да. мы ничего вам не порушим. Классно, ну, она красиво хоть выглядела, бы. надо было вот так сидеть. Ничего страшного, так как вам удобно. Слава Украине. Героям, слава нашей нации. Сто процентов. Я вам покажу, что мы в прямом эфире. Так, а можно взять у ваших родителей интервью? Но, да, давайте с мамой начнем. Давайте. Мамой. Мама, тебя зовут? Э, собираю, не я, а в составе а, Китая. Здравствуйте. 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 Мне приятно, э, приятно вас видеть, приятно видеть э, э, или рассказать, что, какие вопросы интересуют людей, которые... Как, вас, как ваше имя? Я Лариса... Вы мама Константина. Мама Константина. А расскажите немножечко за Костю. Вот какой он? До войны, до ранения. Я всегда говорила. Я только, мне это очень больно. Он был добрый. И такой всем старался помочь. Где, где в кого что-то не ладится, он там. И всегда ругался со мной. Мама, ничего не надо, надо, надо людям помогать ну, и отзывы по улице, и в школе. В школе, когда пошла э, разбираться, там что-то двойка где-то, а мне классная говорит, не переживайте, он в другом преуспевает. Он участвует везде, во всех э, конкурсах, ансамбле, он пел, играл. По физкультуре, там, где он э, перв, первенство. А учеба, поверьте, это не главное. И вот это вот вот так вот с детства. Ну что еще? После ранения, когда я с Киева, я его привезла, там полгода он лежал в этом госпитале. Мы его искали 7 дней без сознания. Я нашла благодаря волонтерам. Никто ничего не сообщал, где он был без сознания. Ну, его спасали. Спасибо. Спасибо хорошим докторам. Спасибо людям, которые помогали морально. Все-все тут в Полтаве. Кто знал, все сочувствовали помогали. Морально. Морально. Поддержка. И когда уже мы выходили из госпиталя, это так вот запомнить. Теперь я просто это все вспоминаю. Я тогда была рада, что его на ноги поставили. Он был не ходячий. Потом с головой, там два осколка остались. А я, когда приехала за ним к нему тогда первый раз, доктор посадил меня, говорит на худшее, надейтесь на худшее. В мозгах каша, с мозгов доставали осколки и, и кости. И вот, когда мы выходили из госпиталя, мне сочувственно все доктора говорили, надейтесь на худшее, потому что это процесс необратимый. И вот у него сейчас вот это в голове, что ему надо, надо что-то помогать. Тут приводит, приводит кто из Донбасса, беженцы. Этим надо покормить. Этим надо одежду. Сейчас будет цепляться. Сейчас она его не удержит. Ничего страшного. На, на кухне кушать. Сейчас одну, одну минуточку. Да, я ему так, ребят, спасибо всем огромное за поддержку. Сейчас мы возьмем у мамочки интервью. Еще возьмем у папы Кости. Спасибо большое, кто поддерживает. А те, которые пришла Россия сюда, радости писать, я уже привыкла. Поэтому я стала очень рано, очень рано стала для того, чтобы поехать, для того, чтобы э, взять интервью. Понимаете? Ой, не готова. Не готова вообще. В голове сумбурно. Все красиво. хорошо. Все. Вы не переживайте, вы красавица. Вы очень красиво. Вы да такая чего, маленькая, чего мы дошли? вы такая маленькая миниатюрная. Хотя за эти дни очень много пережила меня тоже. Проблемы со здоровьем. И ночами лежу и думаю, как мне это все перенести и выжить, хотя бы выжить. Мне она понравилась. Да ему еще не на сутой игрушке. он играется. Он любит эти все. Да, я в описании было. видео возьму. Э, видео обязательно. Мы закрыли банку, потому что ну, не привыкли вообще. Нам помогли, мы очень благодарны. Я считаю, что сумма э, достаточно. Очень-очень. Я знаю положение всех людей. Я знаю, что тяжело очень всем живется. И от души просто всем благодарна. Сумма, сумма с этой, которая останется, мы сразу решили, отправим на ЗСУ. Дай Бог, что все закончилось. Я очень важно, чтобы Ходжкина не посадили. Таким его травма. И это видно. Врачей вызываем. В нас еще я что не сказала. У него после этой травмы, эпилепсии, приступы очень частые. Вызывали скорые постоянно. Ну, не... а сейчас вот каждую ночь плохо. Тут просто еще что нервы. И я не сплю, и ему плохо. Давление, и головные боли. Терпит. Он вообще такой. Что я тебе буду говорить? Я же вижу, что ему очень плохо, сынок. Давай что-то выпьем. Давай. Мне оно не помогает. Ну, короче. Что я буду говорить? Я же не девочка, когда в него начинаю добиваться. Да, тебе ж больно. Давай скорую вызывать. Я же не девочка. Вот это в него так. Он у вас очень сильный. А, действительно, он действительно очень сильный. Быть сильным. Вот хочет он никогда мне, чтобы еще летом, летом вот там вот в гараже. Чего ты в гараже захожу к нему ночью? Мама, уходи. Я вижу, что ему плохо бывшие, бывшие его, бывшие, бывшие его, всякие кости. Нет, не обращайте внимания, вы Он сказали, вы еще... сказали, что вы на группе по онко, правильно? У меня не группа, но я стою на онко на лечение, на учете. Я вообще на пенсии. Ну что еще рассказать? Я все такое я сказала, что, что вспомнила. Спасибо Головину. вам огромное, спасибо вам огромное за сына. Благодаря вашему Косте живу я, живет моя дочечка и живет моя кошечка. Таким как Костя, тоже благодарна. Мне это все я очень пережила. Можно я вас обниму от лица народа Украины, пожалуйста? Можно? Можно, конечно. Спасибо большое. Спасибо вам. Я вообще люблю людей, и, и люди меня на пути на моем встречаются всегда хорошие. Это точно, всегда об этом говорила. Всегда. Спасибо, дорогие мои. Будьте добрыми, и добро к вам потянется. Я всегда так говорила. Спасибо. Мы, наверное, папу трогать не будем. Да? Мы тогда... Сейчас немножечко снимем нашего Амурчика. Мурчик, можно я покажу подписчикам, какую мы купили Какую мы купили кошку. А, а, а. Какую кошку. Посмотрите, как нравится. Какой да, ты красавчик. Вот за тебя переживала вся Украина. Все, что он делает? Весь мир. Вот это так, ехать, да? Он берет игрушку и ходит за мной. Садом толкает меня, чтобы я тянула его. Вот так вот играла. Вот так вот надо. Играться надо. Ребята, да? я вам Давай, хочу сказать, давайте, что... Да? Настя, я вам сказала, что в описании к этому видео я оставлю номер да. карты. Потому да, что да, там уже да, да, превысил да, лимит. Да, Он, смотрите, какой красавчик. Он очень, да, э, хочу сказать, да, добрый да, да, амурчик. Очень любит целоваться и да, прямо да, лезет. И очень любит играться. Ну, у меня тоже была став, была, став собака. Ее звали Евочка. У нее дедушка занимал десятое место в Англии когда-то там много-много лет назад. К мне ее привезли. У нее была клеймо внутри на бедре. Да, и на то время она стоила, мне было лет 15-16, 300 долларов, как сейчас помню. Поэтому мы эту породу знаем, мы эту породу любим. Еще его же не учили никогда, там фас нападать. Его мы не учили. Класс, ты, ты красавчик. Так, ребят, спасибо всем, кто был со мной. Я буду заканчивать эфир по просьбе подписчиков, потому что очень много интересовало да, людей, как Константин, как Амурчик. И Рустемовна сегодня встала в пол шестого утра и поехала более чем более четырех часов в одну сторону и на забаром буду ехать обратно. Дякую огромне. Перемога буде тільки за Україною. З вами була Анджела Ростимівна, онука Джавера Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році. Міхай рагімовна Фука. І номер карти я обов'язково прикріплю. як тільки возьму Константіна. Дякую вам.